Всем привет! Монтируем дверочки. Все неплохо. Даже хорошо. Нормально. Идет процесс. Но на одной двери интересный шум. Слышу. Петли скрыты, но дело не в петлях. Сейчас попробую. О. Видите, я даже дверь не закрываю. Смотрите. Просто я толкаю коленом. Знаете, где это? Сейчас покажу. Вот смотрите, стоит короб. И у него вроде бы касание на пол. И вот в этом месте идет скрип. Полотно достаточно тяжелое. Смотрите, здесь 45 плюс навеска всей этой лабуды. Ну, это прилично, короче, весит. Ну ладно. У меня есть одна идея, как с этим справиться. Так, где она у меня? А, вот. Вот она моя идея. Попробуем. Сейчас зальем ВДшечки и посмотрим, что будет дальше. Прикольно, да? Как-то ее связать бы. Саморезом. О, я сейчас попробую с обраткой, может, саморезом ставить. И сейчас клин еще поставлю с двух сторон. О, сейчас будем пробовать. А я что сделал? Поставил клинышки и саморезами куром закрепил с двух сторон. С двух сторон закрепил саморезами. Сейчас еще добавлю сюда пены. И все будет окей. А пока тишина и порядок. Делаем дальше.